Новый бордюрный камень, новые опоры освещения, полностью готовая под асфальтирование территория. Это значит, что ремонт двора вступил в свою завершающую стадию. Жители дома номер 4 по улице Октябрьской революции сомневались, что такой момент когда-нибудь наступит. Но, к счастью, прежнего, не оправдавшего надежд подрядчика, сменил новый. 15 сентября мы заключили договор на выполнение данного вида работ по данному двору. 17 мы уже приступили к выполнению работ. Окончание работ планируется по договору у нас 20 октября. Здесь гораздо раньше мы объект этот сдадим. Сколько зависит от подрядчика. Они сегодня уже собираются асфальтировать данную территорию, для того, чтобы у жителей неудобств не было. Здесь же также у нас совмещены две программы: ремонт межквартального проезда. Все на сайте госзакупок. Подаваться мог любой. Подалась данная компания, то есть она делает и межквартальный проезд, и дворовую территорию. В комплексном подходе к ремонту участвует и управляющая компания, выполняющая свою часть работ. Ремонт входных групп, козырьки восстановлены, ремонт фасада был произведен. Здесь работала наша автовышка, на высоте все это было произведено. Осталось совместно с подрядчиком здесь отмостка. Если добавить, что перед приходом подрядчика здесь успели поработать представители горводоканала, теплоснабжающей организации и газовики, поменявшие свои коммуникации, то данный двор можно считать образцом комплексного подхода к ремонту дворовых территорий. Кстати, межквартальный проезд здесь и у других дворов, попавших в программу благоустройства, ремонтируется за дополнительно выделенные из городского бюджета деньги, помимо 41 проезда, ремонтируемого в этом году по отдельной программе.